dvhub.ru. Свидания. С каким единодушием мы соединяли чувство народной гордости и любви к государю. А для него какая минута была. Женщины, русские женщины были тогда бесподобны. Обыкновенная холодность их исчезла. Восторг их был истинно упоителен, когда, встречая победителей, кричали они «Ура!». Но что бы она ни сказала или не сделала, душа и взоры его так за нею исследовали. Он казался нрава тихого и скромного, но молва уверяла, что некогда был он ужасным повесою. И это не вредило ему во мнении Марьи Гавриловны.